Чого в голові помолилися воду, то може вже розходитись на <рив> пані. <рив> вже так добре, вже так все хорошо. Але я думаю, це, ну, нам все хорошо. Да? Напевно, є ті люди, що не все хорошо, десь є там, де не добре. І Тому ми не будемо такими егоїстичними. Давайте тим, що ми маємо, як, як то, що маємо, то даємо. Да? Будемо молити, звичайно, сьогодні за схід України за Крим. Хай Бог і там дасть мир, за спокійні. Але ще, я думаю, ми будемо сьогодні молитися за Росію, за росіян. Мені сподобалась одна людина правильно сказала, що Кремль і Росію треба розділяти друг від друга. В Кремлі то одна публіка живе. А Россия это совсем другая. А еще больше, еще точнее разделить, что Москва это Москва, а Россия это там люди так живут, что нам и не снилось в страшном сне. Я в интернете прочитал, не помню какой области России, обращение жителей города. Говорит, товарищ Путин, ведите к нам войска, спасите нас, вы спасаете Крым, Украину, спасибо Голода, да, И там все такая, это, нищета вообще, но да, действительно, да, вот это вот показуха, кого-то спасают, а у самих дела намного хуже еще, чем тут на Украине. Если так сравнить, то у нас на Украине, наверное, нет такой области, как вот там, как в и люди живут вообще. Есть такие закуточки бескрайной России, то есть, по-моему, есть Россия, есть Москва, а есть еще особый континент Кр Кремль, да? А еще под Кремлем есть тот, кто там лежит уже сколько лет. Чего и отражения еще стоят по многим городам. Но то надо то убирать, тогда, наверное, будет все по-другому становиться. Хочу начать наш молитвенный вечер сегодня с такой молитвы о нас, о церкви. Я уже на ночной молитве молил, но не все были, хочу сейчас повторить. Я несколько раз проходил на наше молитвенное собрание вечернее всей семьей. И моя младшая дочка, ей 10 лет, и она ну, во время молитвы стоит, и меня дергает за руку. Я говорю, что такое? А? Папа, что дядя кричит? Что дядя кричит? Я говорю, ну, говорю, понимаешь, одни люди молятся, ну, так громко, другие тихо, говорю, не имеет значения. Я говорю, ты, ну, пусть я это не знаю, говорю, закрывай глаза, как ты умеешь, ты так молиться. Все, дитя заспокоилось, молится. Проходит некое время, опять меня дергает. Папа, а что тетя там что-то бормочет и шатается? Что тетя бормочет Я говорю, Я говорю, и шатается? Я такие тети есть. Я говорю, смотри, а другая тетя рядом стоит. И не шатается ничего. Я говорю, ну так люди тоже молятся. Все. Знаете, и тоже ребенок успокоился, молился дальше. Вечером домой пришли, еще так поговорили. а говорю, ну как то он говорит, ну мне конечно так необычно, я так видел. Он говорит, ну ничего ты мне объяснил. Я ну, как бы ребенок, беспокоился. К чему я это говорю? А, я это говорю к тому, а, даже вот себе заметил, вот в стране у нас, да, на чем идет вот эти все разногласия? На разности менталитета. Одни люди на одни вещи смотрят так, другие так а третьи увидят эту разницу и начинают их вами сталкивать и зарабатывать себе дивиденды, да, на то. И вот у нас в стране какие два момента? Вот момент разности ментальности нашей и второй момент языковой. Да, вот зашел в Украине, за мову. Российская мова, чи украинская, все там Только закон про мовы, что якусь мову одну только, а им что нет, все, сразу все бунтуют. Я думаю, вот у нас по нашим церквям тоже найбільше за мовы. только за інший мовы, да. Не за мовы российские, а за мовы, да. Разногласия, насколько даже церквей поделилась, знаете честно, да. На той почве. И разные взгляды. Одничная так, так. Я вот это все смотрю и думаю, вот действительно, как оно в церкви, да, вот церковь это духовный организм. Если у нас на этой почве, вот мы там что-то выясняем, делимся, все. Потому оно отражается и туда. И я думаю, вот так вот Бог сделал, что сейчас мы вот собираемся и молимся все, и те, кто кричат, и те, кто молчат, и те, что шатаются, и что стоят ровно, и те, что на русский мове, и на украинский, и не знаю, на какой еще. Я баптистский пастор, я не знаю. Какая она. <laughs> я шучу, да, вы понимаете? Но все мы тут собираемся, мы молимся, мы воспринимаем друг друга, да? И вот очень важно, как мы будем это воспринимать. Вот если мы будем это объяснять, вот как я своей дочери, я говорю, что не акцентирую внимание. Есть и такие люди, и такие. Да, мы молимся так, они так. Мы все мы молимся, слава Богу, все хорошо. И нет ну, проблем. А если бы я искал, о, все, больше туда не пидем. Так, вот кто кричит, то что-то может так молиться. Что бы я начал? Расколбать. Понимаете, очень много зависит от того, как мы сами реагируем на те или иные вещи. Как мы их объясняем. И если мы будем, вот, например, я объясняю своей дочке так, и она будет вырастать, и она уже будет ну, залагать нормально, есть так, так, все хорошо, главное, что молятся, главное, что славят Бога, главное, что едность, главное, воспринимают друг друга. Все, у нее проблем таких не будет, и на, так и себе вести, то уже никто на том не сделает никакого, ни раскола, ни чего-то другого. И поэтому я вот хочу молиться сейчас о том, чтобы вот мы церковь, да, в первую очередь мы показывали пример этому миру, что мы едины, что мы объединяемся. Нам надо становиться едиными, объединяться. И были те времена, которые конфессии становилось больше, больше и больше. На сегодняшний день говорят, что в мире больше 200 разных конфессий деноминаций, а в Украине, по-моему, уже за 40 перевалило. Вот я хочу молиться, чтобы первое это в обратную сторону. 180, 199, 198, Все, а в Украине 40, и в обратном 39, 38. Итак, потому что чем мы будем ну, единые, да, у нас будет а оно, вот так и в стране будет. По-моему, где-то в Ветхом Завете написано, что если хочет Бог благословить страну, то там есть кто? Один царь и народ единый. Если хочет Бог покарать, тогда в той стране много много начальников, вы начинали. А я думаю так, а я думаю так, а я думаю так. И что делать? Давайте помолимся за едность, да? за то, чтобы воспринимали друг друга, принимали друг друга, объединялись за едность между церкви и единость в нашей стране. Потому что и страна, мы разделяемся, боремся, все, и так и страна валит. Батьку нашу не